Хорошо. Командуй. К сожалению, жизнь так устроена, что для того, чтобы жить, нужно работать, нужно зарабатывать деньги. И вот так несколько лет работаешь, поднимаешь свое дело, наблюдается какой-то рост, а потом в какой-то момент раз, и все заканчивается по вине каких-то российских идиотов. Я думаю, у большинства украинцев произошло то же самое. И вот поэтому я принял приглашение и согласился присматривать за чужим садом. Сад, между прочим, очень интересный. Его фактически можно назвать малоуходным. Нельзя назвать заброшенным. Просто у хозяев слишком мало свободного времени, у них работа, у них другие дела для того, чтобы следить за садом. Но этот сад со всех сторон окружен лесом. И вот этот лес начинает потихонечку завоевывать пространство. И в принципе мне это очень нравится. Много зелени, много тени, много птиц. Наверняка вы слышите звуки птиц. Но здесь есть и другие растения, которым для жизни нужен свет и нужно пространство. И вот моя задача как бы постараться найти баланс между лесом и между садом. И вот, собственно говоря, этим я и буду заниматься в ближайшее время и, надеюсь, буду показывать вам. Если вам это интересно, оставайтесь на моем канале и продолжайте смотреть. И вот тут буквально пару замечаний по поводу YouTube. Замечание первое. Я всегда эту фразу пишу в комментариях, повторю ее сейчас голосом. YouTube – это прекрасная площадка, где каждый сам решает, что ему снимать, про что ему снимать. Точно так же, как каждый решает, что ему смотреть и про что ему смотреть. Ну а второе замечание. Я за эти несколько лет снял около 500 видео на разные темы. О технологии выращивания тех или иных растений, применении каких-то препаратов, технологий. Найти эти видео очень просто. В поисковике YouTube, не Гугла, а именно YouTube, наберите, например, Белевич персик. И он вам выдаст все видео, которые я снял на тему персика. Или, скажем, Белевич инжир. И он вам покажет все, что я снял про инжир. Все очень просто. В общем, не прощаемся. До скорых встреч.